27 апреля в ДК Чапаева состоялась церемония награждения и гала-концерт лауреатов Всероссийского военно-патриотического фестиваля «Майский ветер». Подробности в нашем сюжете. Это уникальное в своем роде мероприятие для детей, подростков и молодых людей с ограниченными возможностями. Всероссийский военно-патриотический фестиваль «Майский ветер». Мероприятие, направленное на сохранение памяти победы в Великой Отечественной войне, популяризацию военно-патриотического воспитания молодежи и раскрытие творческого потенциала детей с ограниченными возможностями здоровья, воспитывающихся в детских домах, школах-интернатах для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. В конкурсе приняли участие дети Самарской, Ульяновской, Саратовской, Нижегородской областей, Республика Башкортостан, Казахстан, Татарстан, Чувашия, Северная Осетия, Алания, Ханты-Мансийского автономного округа, Краснодарского края. Открыла гала-концерт лауреат всероссийских и международных фестивалей детского творчества Виктория Митрофанова. Позади остались трудные и волнительные будни участников фестиваля, которые проходили отборочные туры. На мероприятии подвели его итоги. 170 детей из 34 образовательных учреждений в возрасте от 7 до 18 лет в номинациях «Чтец», «Хореография», «Вокал», «Литературно-музыкальная композиция» доказали, что творчество доступно всем, что оно сближает и радует многих. Вызвать эмоции, рассказать свою историю зрителям без слов – непростая задача. Но с ней отлично справились участники в номинации «Хореография». Со словами приветствия и благодарности к гостям, а также церемонию награждения в номинации «Хореография» провел глава городского округа Чапаевск Виталий Ощепков. Сегодняшний фестиваль можно по праву назвать фестивалем с международным участием. И такая широкая палитра регионов, которые приехали, делегации, которые приехали на этот фестиваль, к нам, на нашу гостеприимную Самарскую землю, на территорию нашего города, городского округа Чапаевск, говорит о многом, что фестиваль значимый, фестиваль мощный, фестиваль именно тот, который должен подчеркнуть вклад молодого поколения в дело поддержания патриотического воспитания, в продолжение, в продвижение этих идей. Церемонию награждения в номинации «Вокал» продолжил депутат Чапаевской городской думы Владимир Медведев. Руководитель регионального отделения Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического общественного движения «Юнармия» Самарской области Алексей Родионов наградил самую многочисленную группу в номинации «Чтец». В своем приветственном слове Алексей Родионов оценил огромный труд педагогов в деле патриотического воспитания молодежи, подчеркнув, что на сегодняшний день это самая основная задача. Петь на языке жестов – это не просто увлечение. Это способ рассказать о своих чувствах, даже когда кажется, что это невозможно. В номинации «Литературно-музыкальная композиция» церемония награждения провела исполняющая обязанности руководителя Юго-Западного управления Министерства образования и науки Самарской области Галина Чуркина. Она выразила уверенность в том, что фестиваль на Чапаевской земле должен быть традиционным. Хотелось бы поприветствовать тех ребят, которые приняли участие, к сожалению, сегодня не стали победителями, но они являются самыми почетными, наверное, ребятами, которые приняли участие, которые на своем уровне, на школьном, на муниципальном, явились победителями этого фестиваля. Пусть границы фестиваля ширятся, пусть успехи ваши растут. И мне хотелось бы пожелать всем вам доброго, хорошего здоровья, а вашим педагогам настойчивости и в достижении новых целей, и в своем профессиональном росте, и в развитии, и выявлении талантливых детей. Успехов вам в дальнейшем! Стремление
Желание победить присуще каждому участнику фестиваля. Упорные репетиции, тренировки движений, разминка голоса, развитие силы воли, чтобы доказать всем, насколько ты хорош в своем деле. И у каждого есть своя мотивация и то, что его вдохновляет. Церемонию награждения в номинации «Вручение приза за волю к победе» провел начальник ОМВД России по городу Чапаевску Руслан Камалетдинов. Всех хочу поздравить с наступающим праздником Победы и особенно благодарить детей, которые, несмотря на какие-то ограничения, имеют большую силу воли, которые дарят великолепно, просто не знаю, душевное настроение своими стихами, своими песнями, танцами. Они своим примером вдохновляют не только ровесников, но и нас, взрослых, совершать также хорошие, добрые дела, развивать наш город, развивать наш область, развивать нашу великую Россию. С праздником вас! Все дальше в прошлое уходит слава военных лет. Все меньше остается в живых героев, воинов-победителей, тружеников тыла. О времени главного экзамена на гражданскую зрелость и преданность Родине, которые они с достоинством выдержали, красноречиво говорят украшающие их грудь ордена и медали. Участники фестиваля приветствовали ветеранов Великой Отечественной войны и тружеников тыла во главе с председателем Юрием Комиссаровым. В их честь прозвучала песня «Спасибо вам, родные наши деды» от воспитанников школы-интерната номер 71 городского округа Самара. Спасибо вам, родные наши деды, за ваши задушевные беседы, за песни о дороге прямой, о чести и о славе боевой. И сегодня зрители через все творчество этих замечательных детей смогли прочувствовать и понять то, что пережили наши отцы и деды в непростое военное время. И нашему поколению не хотелось пережить это в реальной жизни. Всероссийский военно-патриотический фестиваль «Майский ветер» – это не просто конкурс, это целый мир, в котором нет грусти и печали, мир, в котором нет зла и горя, а только искусство, которое объединяет тысячи людей.